Всем привет, друзья! В этом видео просто покатаемся на велосипеде по городу Паланга. Сегодня вторник. Мы были в понедельник в Паланге и сделали видео. И у меня в машине этот цилиндр сцепления полетел, так и на эвакуаторе оставляли в Паланге. Я сегодня приехал на другой машине и все-таки сниму клип про Палангу на велосипеде. Еще вчера, такой прикол был. Типа с банка позвонила женщина, скорее всего по вайберу, потому что номер был амнителовский, а у Шведбанка номера совсем другие, там у них с четверками они. Позвонила и спросила, это Ричардас там, к нам поступили сведения, что вы брали, собрались брать кредит на 2000. Я дурачком прикинулся, говорю, никакие 2000 я не собирался. Вот, типа, у вас паспорт рядом с вами, он должен понадобиться. Я так прикинул, а что это она по-русски говорит? И обычно банковские не звонят сами. Только если у тебя у самого проблема, ты сам звонишь, а не они. Взял кто-то кредит и взял, зачем звонить, переспрашивать. И еще второй вопрос, почему по-русски. Мы в Литве живем. Раньше жители Украины этим промышлялись. Мужчины с таким украинским акцентом. Сейчас уже смотрю женщины. Ну и все, я говорю, идите лесом вы и все. Я сам позвоню и проверю банк. Или зайду в этот электронный банкинкист. Сейчас я до парка съезжу. До музея. Арбузы у нас по 55 центов сейчас, если кому интересно. Паркинг здесь стоит евро 30 минут. Ставьте лайки и не забывайте мыть руки. Паровозик. Здесь постоянно бабушка меня водила. Когда в Паланге был, в этом месте сахарную вату продавали. Постоянно в очереди за ней были. В этом месте где-то. Обычно сюда не ходят, на пляж. Сейчас. Так, 4:30 сегодня, сейчас. Вот как видим, много с Норвегии. Вот с Норвегии уже третью тачку вижу. И с Англии, с Великобритании тоже. В обычный день мало народу, потому что на выходных только приезжают со всей Литвы отдохнуть, а в обычный день уже остаются отдыхающие. Вот.
Ну вот по этой дорожке я в основном в детстве и ходил к морю. Только отсюда видел пляж. И бабушка ходила постоянно на женский пляж. Янтарными бусами торговала и еще там чем-то на руку, которые браслеты из ненастоящего янтаря тоже продавала и покупала. Еще жвачки польские, там такие шоколадные были базуки. Вот сравните, ребята, вход на пляж в Паланге, где никаких таких тропинок нету, один песок, и в Клайпеде что я показывал. Это для велосипедов площадь, это интересно, платная или нет. Песок очень горячий. Ребята, вода реально теплая, точно 23 градуса. Много купающихся. Вот он я. Лина сейчас работает. Вот так велосипедная площадка выглядит в Паланге. Бесплатная. Людей, как у нас в городе, на пляже, ни много ни мало. Еще хотел показать возле моста, сколько людей, много, полные бары и пляж. Он сколько купается. Мелко. И, скорее всего, солнце прогрело тут, в этом месте. Там чайки офигевают от купающихся людей. Здесь такую доску оставили специально, чтобы не мост расписывали, а ее, но она вся расписана, и поэтому перила моста тоже расписаны. Вот как пляж Паланги выглядит. А там беженцы, скорее всего, вот с детьми. Вот женщина купаться не идет, потому что им нельзя оголять. Двое ее детей и муж. Инженер, наверное, муж, или профессор. Не бездельник же, раз приехал в Литву. Это вот памятник советских времен. Юрий Костиц, фонтан. Ничего, погнали до парка. Усадьба бывшая Тискевича. Сейчас едем в музей янтаря. А вот тут розы, только некоторые сорта цветут, но это не дело. Фонтан, памятник Иисусу, фонтан, робот, который стрижет траву. Фу, наконец-то доехал. Королева ужей
Эгля. Это уж. Уж протертый. На счастье его все отдыхающие труд. Да как она его испугалась, ребята, зацените. Здесь в советские времена был магазин игрушек, такой одноэтажный, летний. А в этом доме моя бабушка жила, я у нее летом оставался. Потом, когда Литва отсоединилась, Одесский огород ее был на этом месте. Этого дома не было. Это тоже вот кладовки остались. Вот здесь мы жили на втором этаже, кухня и 2 комнаты. Здесь куст волчьей ягоды рос. Вот может тоже этот. Нет. В общем, ребята, приехала владелица с Америки. Типа это ее дом. И всех, короче, выгнала. Сейчас не знаю, что тут за табличка, даже вообще. И даже, мне кажется, неинтересно. Вот мне этот дом был тоже с советских времен. Не изменился, только подкрасили. Здесь как был магазин, так остался. Вот здесь, который не работает. В советские времена очень вкусные были сосиски с кофе. С натуральным кофе. Нет, не сардельки. Бабушка постоянно покупала. Здесь какую полдороги покрасили, сделали велосипедистов. Вот знак стоп, кроме нас, велосипедистов. Не держите сюда. А дорогу сделали для машин только в одну сторону, на юг проехать. О, Мерс проехал номер Тимур. А так как нельзя в Литве названия, чтобы были, так вместо буквы И единичку обычно ставят. Можно такие слова, как закон, сделать номер. Потом я видел Динка, Диана, то есть Динка, тоже вместо буквы И единичка. Здесь бывший кинотеатр на Глистах, он и сейчас работает. Да, ребята, вот знак. На Босонаючи нельзя на велосипеде ездить. Прикиньте. Только вот по этой неинтересной дороге можно. Летняя эстрада с росписью Статислав Павелайтиса. Это такой литовский певец. Деревянный дом. Забор поставили, тоже. А вот и комнаты сдают. А где тут машину-то оставил? Тоже апартаменты. Вот и тот же коттедж Нома. Бывшая телефонная станция.
загородная. Можно было отсюда звонить во весь Союз. Там 15 копеек стоило сколько-то минут. Аллея Тишкевича. Блин, забыл, где машину оставил.